Вышла коллаборация Uno в Бравл Старс. Но никто не ожидал и не ждал, что выйдет именно испытание Uno, где можно забрать бесплатный скин на Честера. Что, разработчики что-то раздают? Еще они добавили необычный фон, в котором меняются цвета синий, зеленый, желтый и красный. Дискотеку я люблю. Кстати, если ты будешь проходить испытание Uno, ставь лайк. А если у тебя есть Честер, подпиши. Тебе нужно 9 раз делать победу. На это все у тебя есть 4 попытки. За 3-ю победу получаешь иконку, за 6-ю получаешь новый спрей и токсичный значок на 9-ю победу. Ну и в самом конце получаешь бесплатный скин Uno Честер. Также появились новые квесты и также новый режим Uno. Ну а также тебе поможет плейрок с самым дешевым